Друзья, подписчики, а это обед компании Топ Евпатория. А на обед у нас сегодня суп зеленый, арбуз, кабачки жареные, люля-кебаб и вот такой вот перец фаршированный, картошка. Вот это я не знаю, что это такое. Это овощи жареные, фунчоза и помидоры. И 2 компота и сухофруктов. Вот такой у нас сегодня обед. Всем приятного аппетита. Если хотите также кушать с кайфом, то, пожалуйста, ссылку я оставлю в закрепленном комментарии. Всем приятного аппетита.